Сегодня найти и выбрать материалы для ремонта ванной комнаты, а также всю необходимую сантехнику для ее обустройства не составляет особой сложности. Современный рынок строительных и отделочных материалов, а также сантехнического оборудования предлагает нам с вами широчайший выбор. На этот раз мне нужно выбрать все необходимое для ремонта совмещенного санузла общей площадью 4,5 квадратных метра. Отправляться на поиски всего необходимого нужно с четким представлением, что вы хотите получить в конечном итоге. Например, покупка и установка новой стальной ванной будет в 2, а то и в 3 раза дешевле, чем душевой кабины. Я решил выбрать ванную стоимостью 5500 рублей. В ваше помещение подойдет данная ванная, она имеет размер 1,70 на 70 м, она у вас удачно впишется между стенками и займет полностью все пространство. Это немецкий производитель, толщина стали 2,3 мм и имеет наливную эмальку, то есть она будет, соответственно, реагировать на расширение и сужение ванны при принятии душа. Также точно очень хорошее крепление ножек идет, она имеет 4 точки независимой опоры. При выборе нового унитаза я руководствовался прежде всего его стоимостью. В итоге самым недорогим оказалось изделие отечественного производства по цене 3199 рублей. К тому же магазин предложил на него очень приятную скидку – 15%. Разнообразие раковин, зеркал, всевозможных тумбочек и шкафчиков сегодня просто огромно. Не будучи знатоком всех нюансов, но указав все желаемые размеры и цвет, я доверился профессионалам. Просторная тумбочка позволит хранить всю необходимую химию в ванной комнате. Раковина размером 65 см позволит комфортно умываться, а большое зеркало добавит пространства и света в вашей ванной комнате. С учетом скидки этот набор обошелся мне по цене менее 9000 рублей. Осталось дополнить ванную и раковину смесителями. Для вашей ванны подойдет данный смеситель немецкого производства. В комплекте идет лейка, душевой шланг. Мы предоставляем скидку на нее 10%. Ну и на раковину из этого же комплекта подойдет смеситель вот такого плана. Какая сантехника и мебель будет стоять и висеть в нашей совмещенной ванной, теперь понятно. Можно приступить к выбору отделочных материалов. Для отделки я предварительно выбрал светло-коричневую плитку с более темным декором. Главной особенностью данной плитки является то, что декорированная часть от базовой отличается в цене всего на 1 рубль. Учитывая размеры, для облицовки стен мне потребуется чуть более 200 штук с небольшим запасом на сумму менее 7000 рублей. Напольный керамогранит идентичного цвета в количестве 30 штук мне обошелся в 1770 рублей. Осталось определиться с отделкой потолка. Одним из самых бюджетных вариантов является покраска потолка. Для нашей ванны мы выбрали акриловую супербелую матовую краску по цене 134 рубля за килограмм. Для нашего потолка достаточно всего 2 килограммов. В конечном итоге общая сумма, потраченная на покупку сантехники и отделочных материалов, составила чуть менее 30 тысяч рублей. Выгодно приобрести все необходимое для ремонта мне помогли в центре отделочных материалов «Мегаполис», где до конца ноября время нереальных скидок сразу на 5000 наименований товаров. Причем не только для ванной комнаты, но и для ремонта и обустройства всех помещений вашего дома или квартиры. Опытные и отзывчивые консультанты обязательно помогут подобрать то, что необходимо именно вам. Приносите документы о покупке нового жилья и получайте карту «Новосела» с 10% скидкой на все товары. Сэкономить на ремонте реально с центром отделочных материалов «Мегаполис». Адреса магазинов в Кирове: Октябрьский проспект 116А и улица Блюхера 39. В Кирово-Чепецке улица Ленина 10.